Какой же зимний вечер, долгий-долгий, метель кружится за окном, зима гуляет по просторам, и только в доме все окружено теплом. Она одна сидела у камина, в уютном кресле, пледик на ногах, трещат дрова, огонь мерцает, как будто бы танцует на углях. И мысли так спокойны и протяжны, бокальчик виски в маленькой руке. И завывание вьюги ей не страшно. Приятно быть с собой наедине. Давненько что-то дети к ней не едут, но это ладно, ведь у них дела. Все, значит, живы и здоровы, и мама просто будет ждать звонка. Когда-то в этом доме было шумно, здесь столько важного произошло. Любовь, переживания и встречи, от счастья было на душе светло. И радости, мгновения, и заботы, все как у всех. Мирская суета. Здесь часто были гости и родные. Сегодня в этом доме тишина. Ее теперь не часто навещают. Все реже накрывают стол. Но все, кто в этот домик приезжают, заводят с ней душевный разговор. Она одна проводит дни и ночи. И только в памяти все лица, имена. Ей что-то вспомнилось из дней минувших. И на губах улыбка замерла. Глубокий вдох. Как будто бы устала. Глоточек виски и внутри зажгло. Не от того, что виски крепкий, а просто жаль, что все уже прошло.